10-й день работы в Соловье Ключе. В прошлый раз довели до потолка эту каменопечь. А сегодня мы... У нас там... Проход сделали. И сейчас мы будем устанавливать сэндвич-трубу. Подготавливаем дефлекторы, всякие переходы. Трубы стоят. Установили уже переход под 45 градусов. Зажали его. Труба будет в черной как исполнении вся. Те переходы, которые не закрашены, мы будем их закрашивать черным. Крепление универсальное тоже у нас не в черном исполнении. Площадку мы уже покрасили в черный цвет. Используем такую вот краску до 1000 градусов, до 15 лет защиты. Покрасим все элементы, и в том числе и гайки, болты тоже. И перед тем, как красить, вот эту вот наклейку я сейчас сниму. Как легко снять наклейку. Чтобы ее снять, мы ее сначала нагреваем. У нас здесь дуйка стоит, чтобы подсушить печку. Здесь как бы еще нежилое помещение и сыро в помещении. Долго сохнут швы. Вот. Для этого у нас стоит дуйка. Ну и... Короче, сейчас задача наклейку снять. Все нагрели, и она прям замечательно отклеивается. Все готово. Остатки клея убираем очистителем для пены. Все, готово. Сейчас вот эту вот бандуру, огромная штуковина, переход такой, устанавливали на трубу, подмерили. Денис сейчас по отметке, которую мы сделали, вымеряет, где будем прикручивать крепление. Но это, конечно, надо было видеть, как мы тут вдвоем на этих лестницах ковырялись. Я с одной стороны на лестнице, Денис с другой стороны на лестнице. Конечно, лучше приобретать леса, ну, либо же брать их в аренду, если будете заниматься такими работами. Потому что так это, конечно, очень неудобно. Так что делаем как есть. А леса, да, вот примерно такие вот. Вот люди работают. То же самое и сюда по-хорошему надо. Подготавливаем крепление регулируемое. Болты к нему идут. Сейчас соберем, будем прикручивать. Ладно, надо ключиком, Костя. На.
Давай я пока затягиваю здесь. Устанавливаем дальше. Так, там у нас проход. О. Вот так. Подпорки прикрутили. Сейчас будем длинные лаги устанавливать, прикручивать. Все-таки надо, чтобы ты держал, потом я залез и перехватился. Переживаем, что-то сомневаемся. Опа, на меня, все, взял. Все, соло. Все четко. Установили часть трубы, площадку, кронштейны. Опа. Сейчас Денис будет проверять уровень. Костя, ну просто Все четко. все четко, да. В этом отношении все четко. Все, слава богу. Сейчас мы это закрепим телескопичкой. И будет все нормально. Костя, молодцы. Слава богу. Так, здесь все закрутили. В этих местах наживили пока что. Так выглядит конструкция со стороны. Сделал разметку под очередной кронштейн. Сначала вымерил середину, потом померил сам кронштейн, сколько он размером. Ну и от края крыши вот, по уровню. Отступили где-то около 5 сантиметров. Высоко. Падать высоко. И больно, наверное. Не буду пробовать. Пока я снаружи занимаюсь трубой, Денис замывает печь. Ну, камина печь. Когда работаешь с глиной, марки всегда остаются. Вот видно. Потому что глина, она как бы жирная, и необходимость есть в том, чтобы швы были максимально заполнены. Поэтому
помарок не избежать. Ну и глина это не цемент, она оттирается без всяких проблем водичкой, щеточкой, сеточкой. У нас тут всегда есть в наличии такая сетка, и она прям хорошо по швам проходишь, она хорошо отшелушивает глину. Вот, сейчас губочкой дотираем, наводим уже максимальную красоту. Косметический, да? Косметические, да, такие моменты. Дюбеля используем. Сверло у нас на 8, соответственно, дюбель у нас тоже толщиной 8. Ну и длиной вот, 4,5 где-то длина. Сначала берем крепление, размечаем отверстие, ну, карандашом размечаем. Точку поставили, пробурили, потом насадили вот так вот во все отверстия, посадили анкерный болт, и в сделанные отверстия вставляем все анкерные болты. Собираем на месте сразу 2 трубы с дефлектором и будем тащить их туда наверх. Собираем, ага. Денис Я собирает. тут корячусь, он там Да я там корячился. бегает. Так, давай, помогу. На лестницу вдвоем забираться нельзя. Денис тянет в одного. Вот так вот сделали. Вторую лестницу подставили, прикрутили, чтобы распорка была такая. Так, все. Денис поставил. Есть. Поставил. Класс. Без лесов, ну вот так вот. Что там, подвязались. Без лесов. Ну, это был... Последний раз, Костя, больше я не буду. У меня семья. Да, это Больше не буду, все. первый и последний раз мы так Это ставим. однозначно последний. Все, больше мы рисковали, хватит уже рисковать, короче. Да. Иногда приходится рисковать. Да. Конечно, не хочется, серьезно, и страшно. Но внутри такое чувство, ну начали уже сделать. Ну и вот этот день уже, ну что, потерян что ли? Ну давай доделаем. И уже придумали, смотрите, что придумали. Видите, эту лестницу уперли сюда, прикрутили, чтобы более-менее безопасно было. Ну, короче, страшно. Да. Все живы, все нормально. Да. Ребята, без лесов не устанавливайте трубы. Ну можно там, ну, где-то, ну, максимум на одноэтажном здании. На одноэтажном. Но никак не на втором этаже это. Да, это получается второй этаж. Ты, и всё ты на уже как, третий, да, ты уже как на третьем этаже, да, висишь. Но Да. Делаем так первый и последний раз. Ну, как безвыходная ситуация. Не подготовились как следует. Ну и пожали. Но подстроились. Из того, что было. Человек такое существо ко всему подстраивается. мы-то не первый раз уже ставим трубы. Да. Но сегодня это тот день, когда вот все, решили, короче, больше либо безопасно делаем, либо пусть другие уже устанавливают. Свое желание исполнить. Все. По уровню вымеряем трубу. Денис вымеряет точнее.
Я обычно снимаю вид с крыши, но на саму крышу я забираться не хочу. Это страшновато. Без лесов. Вот такой вот вид отсюда. Соловей ключ. Стройка идет полным ходом. Везде новые дома стоят. Строительство идет. Вот наша труба. Установили, закрепили. Еще чуть-чуть там внизу хомуты заделать. И все, и будет готово. Десятый день работы завершен. Зачистили частично печь. Надо будет еще принести средства, ну и замыть еще кирпич. Прям окончательно навести красоту на печке. Ну и также в этот день мы установили трубу. Установили. Ну, есть еще моменты, где нужно подкрутить. Там нужно другие соединения докупить. И будет окончательно все закончено с этой печкой, с этим объектом. Ну и также мы ждем такую прочистную дверцу. Заказчик заказал ее, клиент наш. Будем вставлять, в следующий раз приедем, будем вставлять ее в это отверстие. Мы его оставили, подготовили. Только вставить и все. На этом все. Ну и, соответственно, стекло. Стекло мы не вставляем, потому что здесь идет стройка. И, ну, пока идет стройка, я думаю, непрактично ставить это стекло. Так что уже хозяева, клиенты сами будут его устанавливать, прикрутят. Там несложно. Там несложно. Тут вот крепления есть специальные. Откручиваешь их сверху и снизу. И все, оно вставляется, к вот этим уплотнителем прижимается, и крепления обратно прикручиваются. Так, вот поддувало у нас. Красота.